Дэвид Уилсон, верно. Надеюсь, ты оправдаешь свою фамилию. Я оправдаю свою фамилию. Одна фамилия лично ничего не значит, Дэвид. Не завидуй, Сайван. Возьми дело номер 12. Ты же не собираешься ловить ее? Нет, конечно. Зачем мне это? Хочу дело номер 12. Я Дэвид Уилсон. Знакомая фамилия. Честно, мне плевать, какая у тебя фамилия. Вот это поворот. Я сказал, что поймаю ее, а значит поймаю. Гениально. Вот я и поймал тебя. Стреляй. Я никому не скажу, где ты находишься. А, понимаю. Сынок, пообещай мне, что когда станешь полицейским, будешь судить не только по закону, но и своим сердцем. А, понимаю. Что тебе тут нужно? Эй, ты чего? Действительно. Может, опустишь ружье? Зачем ты воруешь? Тебе это касаться не должно. Гениально. Я ворую, чтобы купить лекарства своей сестре. Если тебе будут нужны деньги, просто скажи мне. Только не воруй, ладно? Нам нужна ваша помощь остановить жулика. Вам нужно сказать: жулик, не воруй. Повторяйте вместе с нами. Жулик, не воруй. Жулик, не воруй. Жулик, не воруй. О, ужас. Ура! Да-да-да, блядь. Мои поздравления, Дэвид. Поздравления с чем? С выполнением твоего первого дела. Блядь. Вот и наш лучший полицейский. Честно, не ожидал, что ты выполнишь это дело. Но ты смог, молодец. Блядь. И раз уж ты нашел местонахождение Эбигейл, можешь ее убить сам. Стоп. С каких пор за кражу убивают? Что это за страна такая? Ладно, папаня, оправдан. Эбби, а что за дядя приходил? Ты его любишь? Нет, с чего ты взяла? Просто ты на него так смотрела. Это что такое, блин, не понял. Это что такое? Они знают, где ты живешь. Но откуда? Я сказал им. Стоп. Кто тебе сказал, что я его выполнил? Сайван, он всему штату рассказал. Я сказал им. Так, то есть ты нашел, где находится Эбигейл? Я нашел город, где она находится. Классно, вообще. Четко. Вообще молодец. Мне на нее совершенно плевать. Я никому не скажу, где ты находишься. Если тебе будут нужны деньги, просто скажи мне. И давайте все вместе. Что ж, начнем поиск. Я нашел город, где она находится. Как ж так вышло-то, блядь? Руки вверх, вы арестованы. Лика. Эбби, я... Зачем ты вообще приехал? Не на... Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел? Что с ней? Не беспокойтесь, с ней все хорошо. Просто небольшой испуг. Это испуг. Испуг. Просто небольшой испуг. Уходи. Стой. Уже поздно. Можешь остаться у меня на ночь. Я не выдерживаю! Эбби, я люблю тебя. Ты ведь любишь его? Хотел тебе мешать. Целоваться с Фредом. Я не люблю Фреда, потому что я люблю только тебя. Я нашел Эбигейл. Хорошо, мы уже выезжаем. Дядь. Ты вправду доверяешь Дэвиду? Он много раз смог арестовать меня, но он не сделал этого. Поэтому я и верю ему. Заходи. Фред, что ты тут делаешь? Сучка, блядь. Фамилия.